Ирина Говоруха. Нашу соседку прозвали Эммануэль. Легкая, в шифоновых платьях, даже в мороз. Сверху шуба, а под ней почти что морлевка и фиалки с лютиками. Короткая небрежная стрижка, уложенная не то пальцами, не то пылесосом, и огромные восторженные глаза, будто у стрекозы. Она была несколько раз замужем и каждый раз счастлива. Работала косметологом, продавщицей галантереи и учительницей рисования. Постоянно чем-то увлекалась. Осваивала по самоучителю фламенко, искусство каллиграфии, что-то валяла, вышивала, кромсая иглой картон, и отправляла африканским детям посылки с мягкими игрушками. Занималась всем по чуть-чуть и недолго. Соседи крутили пальцами у виска, мол, что с нее взять? Ветреная женщина, беспечная, легкомысленная и глуповатая в том числе, недалекая. Живет с котом и сломанным телевизором. Не смотрит новости и не в курсе пожара в Утрехе, уничтожившего консерваторию. Не знает, что во время телемоста Москва-Киев была произведена операция без наркоза благодаря внушению Кашпировского. Мой папа на дух ее не переносил. Говорил, что не воспринимает людей, слишком часто смеющихся. Скажет «доброе утро» и рот до ушей. Прокомментирует задержку зарплаты и хохочет. Поскользнется на льду, разбив лоток яиц, опять улыбка. Только что здесь смешного? Женщины не принимали ее в свой круг, поджимали губы и прекращали обсуждать развратный Запад и каких-то обывателей. Новогодний наряд Светланы Моргуновой и фильм «Цыган» с красавцем Будулаем. Рецепт салата парижский, люстру из богемского стекла, пылесос «Тайфун» и дагестанский ковер новых блатных жильцов. Эммануэль не шибко и стремилась внедриться в бабскую компанию. Она постоянно ходила куда-то, спешила на очередное свидание, курсы кроя и шитья или концерт группы «Верасы». Ей не было никакого дела до важных матрон, отоваривающихся на овощебазе. У соседки никогда не случалось ничего плохого. А у нас то краны текли, то мальчишки стекло разбили, то полдома косил гриб. Мы верили, что в темном углу сидит бабай, а если не будем слушаться, то нас заберет милиционер или кикимора. И жизнь несправедлива, и многое нужно терпеть. И только Эммануэль всегда выглядела бодрой, здоровой и веселой. У нее не существовало кикимор и темных углов. С милиционерами она крутила любовь, грипп лечила красным вином, ничего не терпела и относилась к любым событиям как к приключениям. Ее секрет я узнала намного позже и искренне удивилась. Женщина всего лишь по-другому относилась к жизни. И жизнь отвечала ей тем же. Ведь как постелишь, так и поспишь, а запряжешь, так и поедешь. Она не давала себе скучать, не носила футболку жертвы, проявляла любознательность и занималась тем, что по душе. Она жила, а мы все только готовились жить. Она ждала от будущего кайфа, а мы трудностей. Каждый в итоге получал свое.